Друзья, всем привет! Показываю обзор на самоделку КамАЗ Мастер. Версия свежего КамАЗа. Не скажу какой год. Вкратце расскажу. Не обошлось тут, конечно, без кастома. Тут нарисовать пришлось маркером. Решетку тоже. Фары традиционным способом сделаны. Противотуманки. Дуги сделаны. Тоже пришлось нагреть зажигалкой и согнуть зеркала. Номер 500. КамАЗ Чагина. Крылья, не знаю, это леговские или нет. Тоже вот эту часть пришлось обрезать. Нарисовать здесь можно было нарисовать, можно наклейку было сделать, но не стал. И сын попросил оставить так, пускай будет так. Поэтому вот так вот получилось. Воздухозаборники, значит, тоже эта часть покрашена маркером. Здесь, значит, сделана коробка, раздатка это и кардан. Ну так визуально, чтобы было видно, просто когда он стоит, так получше видно, что там салон красные сиденья, руль. Вот так вот он выглядит. Впереди колеса тоже не знаю с чего, но примерил, и мне они как бы понравились больше, чем, допустим, хотел, планировать сначала вот такого плана, но они маленькие, и я не стал делать их. Вот так вот получилось. Задняя часть номер 440, регион не поместился. Задняя вот эта штука у них стоит, там тоже прицепил. Если кому интересно, как собирался, могу разобрать и собрать. Единственное, что не хватило у меня детальки. Вот так вот сюда. Вот такой вот. Скошенной не хватило. И не стал я красить. Думаю, может надо будет найти на какой-то модельке должна быть. У меня надо будет поискать, потом прицепить. Вот синих деталек тоже у меня как бы много деталей, но почему-то я не рассчитывал на такое, что они так быстро закончатся. Значит, тут ничего не открывается. Здесь я тоже написал. Глушитель. Тоже деталька была вот так сделана. Разделить пришлось. Ну, что не сделаешь ради изобретений. И выглядит он хорошо. Очень мне так понравился. Один как бы из лучших КамАЗов моих. Достойно смотрится, вид хороший. Что еще? Ну, кабина, в принципе, сделана по типовому, как все делают. Извините. А остальное все я смотрел на картинку и делал. И все. Так, как мне нужно было. Вот так
получилось. Хотелось сделать более белым сюда, но не выходит. Надо, короче, на пол двери. Ну, это надо красить тогда модель. Но я не стал, как повторюсь еще раз. Решил оставить так, как есть. Кому интересно будет, тому, ну, вернее, не тому, а кому будет интересно, я могу разобрать и показать, из чего состоит все детали, как все сделано для самостоятельной сборки. Просто, ну, есть они, оттеняют разные. Конечно, бы покрасить было бы в идеале, как вот, как этот КамАЗ покрашен. Тут без проблем тоже были. Я покрасил из-за того, что оттеняли разные цвета были оттенков. Не нравилось и решил сделать так. Ну, в общем, результатом я доволен. И этим КамАЗом, и тем. Вот. Ну, на сборку ушло где-то часа 2, пока додумывать приходилось все основные там моменты, как оно, чтобы он выглядел похоже. Ну, как бы меня устраивает. Довольно крепкий получился, в отличие от других, не разваливается он. Ну, вот такой вот у нас легендарный дакаровский КамАЗик. Мне прям очень он нравится. Шикарный получился. Ну, что, в принципе, наверное, и все. Если кому будет интересно, давайте, пишите, подписывайтесь. И я, может, покажу, как собрать такого. Довольно крепкий получился, повторюсь, и не приходилось даже склеивать детали, потому что на этом этот у меня какой-то он хлипенький был, все, нельзя было дотронуться до него, он распадался. А этот хорошо прям получился, очень мне понравилось. Ну, в принципе, все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь. Продолжаем строить дальше вместе. Пока.